Ассаламу алейкум. Добрый вечер. Приветствую снова всех. С вами и снова я, Орти Аслан, на канале Реалити. Сегодня 29 ноября 2021 года, 21:00 по Берлину и 23:00 по Джохару, соответственно. И я так полагаю, надо будет стримы проводить немножко пораньше, потому что в Джохаре во временно оккупированной Чеченской Республике Ичкерия уже слишком поздно. Будем проводить пораньше, наверное. Посмотрим. Так. Как слышно, как видно, прием. Вот у меня начинаются проблемы с интернетом. Мне так кажется. Опять начинает виснуть. Так. Нет, вроде бы сейчас получше. И... О, появился чат. Отлично. Теперь я вижу чат. Так, черный ангел. Это демонстрация того, кто продал себя за 3 рубля плешивому Путину, а демонстрация чеченского народа — это горе города, горе народа, благодаря тем же самым 3-рублевым не только кадыровцам, но и их гнидам. Машал думаса аргаледи дересала машал свобода или смерть. Ассалам алейкум. Аслан фая. Есть. Свобода или смерть. Алейкум ассалам. Аслан лосу. Алейкум салам. Воин Ичкерия. Да здравствует Ичкерия. Добро пожаловать, люди доброй воли. Маш Воваль. Воин Ичкерия. Он и комментатор приветствует. Тоже тебя. Довели приветствую. Клайпеда. Слышимость, видимость. Отличная в Клайпеде. Отлично. Так, на час раньше надо, да? Адам Леон говорит. Хорошо, можно будет начинать в 8 часов вечера. Будет нормально. Салам с Израиля. Шалом, Израиль. Приветствую. Лас Самурай. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Ибраим Никархо. Сювегар Дума. Салам Машал. Приветствую всех. Гибня работает, говорит Адам Леон. Машал Гиль Ибраим, Лас Самурай, Леди, нормально, Хамзат Килай, ва алейкум ассалам. Шая верга Маш Вовальшу. Так. Маш Воваль Аслан Массу Маш Довальшу Аллах дал Аттубойль. Все будет Ичкерия дал Мула. Дал Мула. Делир Салам Машал Воль, гражданин Ичкерии. И все добрые люди, люди доброй воли. Так. Собираемся потихоньку. Фриман на месте, как обычно. Вечер добрый всем соратникам, борцам с империей зла. Рад тебя приветствовать, Фриман. Машволь. Так. Маждад, ассаламу алейкум, доброго вечера, ва алейкум ассалам. Приветствую. Маждада Довели, Янкуте. Израиль, с праздником вас. Да, с Ханукой, кстати говоря. Поздравляю, присоединяюсь к поздравлениям израильтян, ну, евреев, наверное. Ну, или, наверное, ну, это религиозный праздник, да, я понимаю, или это национальный праздник. Но в любом случае, я вас всех поздравляю. Хорошо, что у нас есть Фриман, говорит Аслан Лорс. Да, Аслан Лорс, на самом деле, это
Ценный кадр. Ну вот сейчас я это сказал, как на Диму Бимбанта, потом сейчас, ну, хотя и Фриман уже давно, наверное, у них в разработке будет теперь мы вместе будем ждать. Так, так, я вот ваш ник израильский, вот на иврите ник, я не могу прочитать. Напишите то, что ваше имя русскими буквами. Вот ваш ник напишите русскими буквами. Меня, кстати, записывает еврей. У нас тут один был человек, Анзор Рино. Очень религиозные. Они все притворяются религиозными, но врут безбожно просто. Просто врать это вот их второе, да, второе я. И Анзор Рино писал тут, ну, вроде бы нормально все было. Начал антисемитизмом заниматься. Но я его попросил, ну, так как уже давно уже подписчик, здесь общаемся, пожалуйста, не надо антисемитизм, запрещен на этом канале, как и антиукраинизм или все остальное. Ну и он продолжил, ну и я сгорячаясь забанил его, хотя просил. Вроде бы мне казался человек адекватный. И вот вчера у вот этого незапрещенного Кавказа в России на канале, в отличие от запрещенного реалити, этот Анзор Рино пишет, что вот меня забанили за то, что я там с кем-то устроил перепалку, и меня забанили. Хотя на самом деле, когда его забанили, потом меня попросили его разбанить, я его пытался разбанить, нашел его где-то под другим видео в комментариях, извинился, что вот я тебя забанил, ну там, потому что ты антисемитистские вещи говоришь, а это не так. Не надо так говорить. Я каждого пытаюсь вразумить. Так вот он пишет, что я еврей. И вот сейчас я к тому, что я сейчас с Ханукой поздравил, теперь точно меня придется, вот Владимир Исаков вас зовут. Владимир Исаков, ждите меня на земле обетованной. Буду скоро у вас. Так что вот такие вот дела. Вот такие вот дела. Поэтому вот Владимир Исаков. Вот запомните теперь ваш иврит. Я грузинский, армянский и иврит. Это вообще голову можно сломать. Даже понять, какая буква вообще. Где она заканчивается и где начинается. Это очень сложно. Для меня, по крайней мере. Ну ладно, перейдем к вашим комментариям. Аслан, настроение DQ. Да, леди, настроение нормальное. Отличное. Адам Леон. Религия важнее свободы и земли, ведь ничто не сравнится с вечной жизнью, сказал Адам Леон. Адам Леон, как ты можешь исповедовать свою религию, если ты не свободен? Ты сейчас говоришь не совсем правильные вещи. Это, во-первых, как разделять, да, ты папу любишь или маму, ты чеченец или мусульманин, кто ты вперед, больше, это, ну, это подмена понятий, это глупость самая настоящая. Ты не можешь исповедовать свою религию, если ты не свободен. Тебя заставляют. И эта свобода, она должна быть не только открытая и явная. Вот сейчас в России, можно сказать, свобода, да, если на первый взгляд вот так посмотреть, свободно. Но ты попробуй делать то, что тебе не разрешает делать власть. Или то же самое, там, например, в Советском Союзе было. Поэтому свобода, она по факту, она первична. Земля, да, земля это такая вещь, что ее у тебя могут отобрать, у тебя могут не отобрать, даже тебя могут посадить в тюрьму, но все может быть, да. Земля возможно,
Но у каждого народа, почти у каждого народа на этой земле есть своя земля. И также она есть у чеченцев. И слава богу, никто даже не подумывает ни на йоту усомниться, что это исконно наша земля. Хотя 13 лет на этой земле мирных чеченцев не было. Были отряды, которые партизанили. Все это время, когда нас всех, пока мужчины были на фронте, кого насильно, кого добровольно, во Вторую мировую войну, а всех нас, наших женщин, детей и стариков, под видом депортации российская, советская власть депортировала, под видом депортации устроила геноцид. Так что вот такие вот дела были. Поэтому вот такие вот дела. Поэтому свобода, земля, религия – это все важные вещи для человека, и никто не сможет у людей это забрать. И свободу, за свободу люди бьются, и за свою веру бьются, и за свою землю бьются. И, знаешь, есть такое понятие, как жизнь, человеческая жизнь. Так вот, она тоже бесценна. Человеческая жизнь, она бесценна. Так же, как и свобода, так же, как и вера, и все остальное. Поэтому вот такие вот дела. Ну, давайте дальше пойдем. Абаз Альтаир. Альтаир. Ва алейкум ассалам. Шавига Машвоэль. Так. Фриман антипутинизм. Да, я с тобой согласен. Так, Владимир Исаков, добро пожаловать, говорит. Хорошо, ждите, исключат меня из чеченцев, ну и тогда придется вам меня принять, евреи. Асна, еще не иначе так, за кофе пошел, Лас Самурай, давай. Лучше все, ассаламу алейкум, США, Америка, Марат, ва алейкум ассалам, маш дольше, шаддеш, брат Юсупа Тимирхану. Ассаламу алейкум ассалам, муи мокшол, худу тига, мокшвуи хахт мелвизик. Ва алейкум ассалам, брат Юсупа Тимирхану. Чодик, ушевига, дал бухаста. Переболели всей семьей короной. Я был вакцинирован 3 дня, наверное, где-то. Было тяжело, а после этого... Ну, тяжело это громко сказано, на самом деле. Это ломило кости, там пропал вкус, там все такое. А так, отлично. Так, Аслан Лев Духо. Дерей свой брат Юсуп Тимирхану. Аслан это, кстати, переводится как лев. Ты знал, наверное, да? Так, почему пустуют кресла президента Ичкерии? Почему никто не объявляет себя президентом Ичкерии, исходя из своего профессионального уровня и способности управлять сложными системами? Да, Санах. По-моему, Санах, ты кое-что пропустил. Там лет 20 ты пропустил, наверное. 20 даже, может быть, больше. Ну, если от гибели последнего президента, или от момента, как Дока объявил и Марат Кавкази сложил в себя полномочия президента Ичкерии, ну, наверное, лет 13-14 ты пропустил. Так, Ури, ва алейкум ассалам, Line Vision, ва алейкум ассалам. Здравствуйте, господа, говорит. Line Vision, Саламашев, Думасарга говорит, Ури. Так, Аслан, Германии. Так. Аслан, в Германии я заметил много русских шовиков, которые топят за плешивую и ГБшную кодлу. Есть канал «Русские в Германии». Он много плохих слов сказал в сторону чеченцев. Ну, я не видел, если честно. Если что есть, скидывайте, посмотрим. Если это подпадает под уголовную статью, я вам гарантирую, у него будут проблемы.
Так, Устерхан, ассаламу алейкум. Аслан, ты нашего брата Адама огорчил вокруг да около, не ходи, извинись, если виноват. Ва алейкум ассалам. Я не огорчил никого, я ни в коем случае никогда в своей жизни ничего не сказал и не скажу против карачаевского народа. Я сказал, что человек был задержан и что, не найдя чеченцев, не подключив к террористическим актам в самом начале, чтобы задействовать, не найдя чеченцев в этом деле, были найдены карачаевцы. У меня есть еще кое-какая информация, которую я сейчас не буду распространять. Ни в коем случае это никак даже в голове, в мыслях не было ущемить карачаевцев. Речь шла о том, что шел геноцид чеченцев, не карачаевского народа, не дагестанских народов, ни каких-либо других народов, а шел геноцид чеченского народа. И нужно было начать войну, вернее, готовился очередной геноцид чеченского народа, и нужно было найти чеченцев, чтобы обвинить их в этом, во всем. Мы знаем, что на территории нашей страны были подготовительные разные лагеря, лагерь там Хатаба, Кавказ его называли. Не знаю всех там тонкостей, что там как было, но сам факт, там тренировались, проходили обучение очень много разных национальностей, Северного Кавказа в том числе, и, наверное, карачаевцы там тоже были. И я имел в виду лишь только это. Я очень большим уважением отношусь ко всем народам на земле, в том числе и к русскому народу, хотя я иногда называю русских в целом, которые совершили над нами геноцид, подразумевая политически русских, да, не этнически русских. Этнические русские Андрей Курочкин и Инна Курочкина, ну, которая половина украинка, половина русская. И с этими людьми у меня отличнейшие отношения. И у меня очень много друзей есть русских, с которыми дружу, очень хорошо к которым отношусь. Поэтому я никогда в мыслях не было принизить кого-то, кого-то поставить выше. Но для того, чтобы я извинился за то, что я не говорил и меня неправильно интерпретировали, или просто объясниться, когда вчера Адам у себя на канале говорил, я много раз посылал свой номер телефона для того, чтобы он мне позвонил, и в прямом эфире я все объяснил. Но задачи у Адама меня выслушать не было, хотя он услышал и увидел мой комментарий, потому что как только кто-то к нему подошел и сказал, что я настаиваю, что вот хочет позвонить, он ему сказал нет, увидел комментарий мой, который неоднократно повторялся, избавил свой тон. Я не все его вот эти выпады в свою сторону не смотрел, это человек старше меня, по кавказским нашим обычаям. Я не хочу с ним припираться, но вот эту напраслину, абсолютную, высосанную из пальца на себя Адамом, я на себя оставлять не желаю, потому что карачаевцев оскорблять, принижать там и так далее не было даже в мыслях. Просто в мыслях не было. А что нужно было найти именно чеченцев, потому что война шла против чеченцев, и нашли карачаевцев, которые... Это же не каждый карачаевец или не каждый дагестанец возьмется за такое, да? Я сказал, что я не верю российскому суду, потому что я знаю, что такое российское судопроизводство. Но при всем при этом я сказал, что их использовали в темную, и какое-то отношение к перевозке, к доставке карачаевцы имеют. Потому что вот Крим Шамхалов, один из осужденных, некоторые были убиты и так далее. Я знаю, что это козлы отпущения, их сделали крайними, их пытались на них повесить все, но и процесс был закрытый, потому что много чего могло всплыть.
на этом процессе, и никто из родственников, и в том числе Адам Бант или кто-нибудь, Бадет, или как его имя я постоянно путаю, никто не отрицал, что эти люди абсолютно невиновны, никакое отношение к этому не имели. По всей видимости, какое-то отношение, я сказал, имели, но их использовали в темную, вероятно. Вот все, что я имел в виду, все, что я говорил. Потом был выпад в мою сторону, что я там должен сперва говорить о других, только о себе. Так вот, вот с этим я опять же в корне не согласен. Я буду говорить, во-первых, о том, о чем считаю нужным. Считаю нужным я говорить о геноциде чеченцев. Потому что ни карачаевцы, ни остальные народы, населяющие Кавказ, не пережили страшный геноцид с потерей 30% от числа своих граждан. И, большому сожалению, об этом очень мало говорят. Есть очень много лжи против нас, что мы сами виноваты, что мы там плохие, сяки и так далее. Более того, я даже абсолютно не щадя говорю и про чеченские ошибки, говорю про наших лидеров, которых я считаю героями, и весь наш народ считает, и они в истории останутся таковыми. И все равно я позволяю себе дерзость говорить об их ошибках, которые были совершены по ряду разных обстоятельств. И я это делаю в корректной форме, конечно же. И все, что я сказал про карачаевцев, тоже было сказано, было в корректной форме. И говорить о карачаевцах, которые не пережили геноцид, я вперед, чем о чеченцах, типа Адам говорит про чеченцев, типа, хотя он большой патриот карачаевцев там, и так далее. Так вот, я Адама попросил, если вот так сразу же делая дело нам, как бы говоря о нашей проблеме, чем я безмерно благодарен всем, кто говорит об этом и обращает внимание на наши проблемы. Я бы попросил не говорить, если потом нас будут в этом упрекать. Что вот я же говорю о вас, вот вы говорите о нас. Я лично не был знаком с карачаевцами. Я с очень многими народами дружу, общаюсь. С нами училась одна девочка, карачаевка. И на нашем потоке, да, на нашем курсе она училась. Я даже не в моей группе. И я ее видел, ну, как чеченку. И относился к ней так же. Потому что она была скромная, очень вежливая, очень воспитанная девочка. Вот это все мое знакомство. Как таково, может, я еще и общался, вот я, может, сейчас не вспомню. Ну вот, которая мне запомнилась, эта девочка. Эта девочка была, ну вот, очень скромная и очень умная, кстати говоря, девочка была. Это все мои познания, вот если иметь личные знакомства какие-то с карачаевским народом. Поэтому ни осетин, ни евреев, ни грузин, ни другие национальности я ни в коем случае никогда не принижал и принижать не собираюсь. А та вот 4-часовая тирада, и потом еще сегодня какое-то, там у него видео вышло, которое я не посмотрел, я это назвал спектаклем, потому что я позвонил, у меня была переписка, мой номер у него есть, в Фейсбуке я ему написал сразу же, как только было обращение, звонил и писал ему, вот мой номер, если ты считаешь меня неправым, виноватым, позвони в прямом эфире, все выясним. Но нет, ему нужно было об этом говорить. Потом Вахабенка вспомнил. Я еще раз говорю, Вахабенок, этот агент ФСБ или ГРУ, кто он там, засланный. Вот эти Абдурахмановы, которые здесь есть, которые, как Сидоровых коз по всей Европе, местные спецслужбы гоняют. То с Польши, то в Швецию. Теперь получивший якобы паспорт сейчас будет просить сейчас убежище, я так понимаю, в Бельгии. И этих лживых людей я разоблачаю и буду разоблачать. И даже к ваххабистам это не имело никакого отношения. Это имело было не до ваххабиста, это ваххабенок. Это
Вот что я имел тогда в виду. Но Адам Бант решил подключить. И так не хватало аргументов обвинить меня. И вот было так. Поэтому я не считаю нужным извиняться перед Адамом. Но если я кому-то показалось из-за той напраслины, которую возвел на меня уважаемый мною Адам, я перед карачаевским народом, конечно же, если кто-то так подумал, я, конечно же, извиняюсь. И с большим уважением отношусь к карачаевскому народу, который перенес такой же геноцид, который перенес в 1944 году, но они в 1943 были чуть раньше нас. Это маленький народ, это около 200 тысяч, 250 тысяч по всей России, 200 тысяч Карачаево-Черкесии, на Кавказе в целом живет эти хорошие люди. У них были достойнейшие воины, которые сражались, которые погибали во второй русско-чеченской войне, вероятно, может быть, и в первой русско-чеченской войне, а потом уже и в русско-кавказской войне, когда она разрослась, и там начали принимать участие другие народы уже и на других территориях, больше, чем в чеченской земле. Поэтому вот все, что я могу сказать. Больше я к этой теме возвращаться не буду. Адам, я считаю, не я перед Адамом, Адам передо мной должен извиниться, потому что я предложил диалог, но не хватает, ни у этого Мализаева не хватило, ни у этого поговорить со мной, пообщаться, только вот открытую. Я знаю, что против меня ведется, я об этом много раз говорил, ведется кампания, знаю, кто стоит за этой кампанией, и может быть в темную Адам был втянут в эту кампанию против меня, может быть ему нужно было как-то оправдаться, что он на этого вахабенка что-то там сказал, и на него набросились, и ему нужно было теперь уравнять и сказать вот и так далее, что он такой, сякой и так далее. Ну, извинения мне его не нужны, конечно, но я считаю, что ему следует передо мной извиняться, а не мне перед ним. На этом эта тема закрыта. Если у него есть желание, у него есть мой WhatsApp, который не изменился, у него есть мой Facebook, который не изменился, и есть вот этот канал Reality, куда можно написать, и, конечно, мои e-mail, куда можно написать. Баста, как говорится. Поехали. Сегодня, как евреи, чеченцев никто не поддерживает. Чечня не Россия. Именно так Чечня не Россия. Евреи очень сильно нас поддерживали, за это им отдельнейшая благодарность. И они знают просто, что такое быть гонимыми. Мы всегда были гонимыми, как и они. Поэтому мы должны друг друга поддерживать. Я, опять же, я говорю, много знал народов, многими дружил, общался, работал, учился. Я всю свою сознательную жизнь живу среди разных народов. И я вам скажу одно наблюдение, которое я сделал. У чеченцев слово имеет большое значение. Держать слово, дать слово, не сдержать слово. Вначале мы очень возмущались, когда кто-то из не чеченцев давал нам слово и потом его нарушал. Мы готовы были не знаю, биться на смерть, как это ты не сдержал слово и так далее, и так далее. Потом я уже пришел к выводу, что слово это не для всех так важно. Так вот, для евреев, это мои наблюдения, слово имеет такое же значение, или приблизительно такое же, я не знаю всех тонкостей еврейских, как оно имеет для чеченцев. Вот за это было первое мое наблюдение, которое, несмотря на эту оголтелую пропаганду, которая ведется, и вот эти всемогущие евреи, которые всем миром управляют, все ниточки у них в руках и так далее, не могут элементарную вот эту ложь и пропаганду, которая ведет против них КГБ и Россия, ее победить.
И я тогда задумался, может, они не такие уж и всемогущие, может, это такие же всемогущие террористы, как мы, вот эти евреи, потому что про нас ведь тоже говорят, что мы супер там бандиты, супер террористы и так далее. А потом сталкиваются с нами люди и говорят, блин, ну вы очень даже человечные, вы там не едите детей, странно даже. Вот приблизительно, вот что я заметил за евреями. И я проникся уважением уже на своем личном опыте с некоторыми евреями, с которыми я дружил в Москве и продолжаю дружить. Так, пойдемте дальше. Так. Аслан, на суде по делу Сапсан кого ты защищал? Это карачаевцы были, Карачаеве, ну там лидер группы был карачаевец. А там разные национальности там были. Там два чеченца было, татарин был, по-моему, три чеченца там было, извиняюсь. Ну вот так вот. Леди, речь ведь не о том, что я там защищал карачаевцев, например, и поэтому я, кстати, забыл об этом случае. Ну, сейчас, наверное, это тоже мне вменят. Речь идет о том, что вообще нет, вообще даже в голове, в мыслях оскорбить целый народ. Вообще, это вообще, я против вообще таких постановок вопросов, в принципе. Ну ладно, поехали дальше, поехали. У чеченцев должна быть цель построить такое же сильное государство, как это сделали евреи. Но для этого чеченцы должны быть с международным сообществом, а не с Талибаном и ИГИЛом. Да, абсолютно верно. Так, повторное обращение господин Помпео. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Демократ, правдоруб. Запалился гибняк, говорит Ури. Ну, Ури, давай не будем делать выводы. Там есть и другие товарищи. Хотя тоже может быть гибнявые. Так, Уарти Муслим. Ассаламу алейкум всем. Ва алейкум ассалам, Уарти Муслим. Машуаллах. Сейчас буду смотреть историю Ичкерии от Хусейна Ислама, дабы послушать, как разоблачаются мифы рашидской пропаганды. Видно невооруженным глазом там след трущобно-диванных халифатчиков. Я про наезд мною уважаемого Адама Маждада. Олег Ревин, вітаю вас, вітаю громада. Вітаю, Олег, рад вам, спасибо. Так, Владимир Рабинович, чеченцы, кавказцы в Израиле уважаемы без фобии. Фобии только в России. Бутылка мама. Все, ждем в гости, дорогие гости. Дякую, дякую. Тода раба. Так, Аслан, не считаешь, что нам нужно не только сотрудничать с Израилем, но и брать с них пример в государственном устройстве? Они умудряются, будучи такой маленькой страной, давать всем отпор и уважать себя. Абсолютно верно, Аллах Самурай. Именно об этом я уже 3 года, почти 3 года твержу публично. Адам, Бат, ясно. Эти гибнюки, эти Сосветлинский, Костецкий, Адам, Бат, Абу Кавказ, Мализаев не стоит того времени. Не стоит, не стоит. У них другие задачи, другие приоритеты, поэтому мы будем не обращать внимания на это все и пускай идут лесом. А если будут прямые выпады, они есть прямые в некоторых случаях, да, в личном, в мой адрес, настанет время, и я спрошу всех,
Вот я чеченец, при всем том, что я правозащитник, в рамках действующего чеченского законодательства я спрошу со всех, прошу запомнить об этом и не забывать, друзья, всех, кто переходит на личности, оскорбляет меня, моих родителей, моих родственников. Поверьте, настанет время, и в один прекрасный день мы встретимся. Один прекрасный день. В рамках закона, еще раз подтверждаю, это будет в рамках чеченского закона. Альтаир, нужно создавать чеченский Моссад. Да, Альтаир, обязательно нужно, но где взять этих специалистов, которые бы занимались этим, которые были бы беззаветно преданы своему народу? Так, я перемотаю, друзья, если что. Брат Исупа Тимирханова, я советую тебе не писать здесь такие вещи. Аслан, ты тогда, находясь в России, сказал, пора признать, что на Кавказе идет война. Их можно обвинять в чем угодно, но точно не в бандитизме, подчеркнул Арцуев. До сих пор даже Европе не сказал. Ты, наверное, имеешь в виду это то, что после суда был. Да, вот была такая инсинуация, постановка, где наших ребят, я сейчас назову национальность, не подумайте, что я имею в виду что-то плохое про грузин. Был грузин, внедренный крот в группу под видом абхаза, который знал Коран наизусть, ну, как, по крайней мере, утверждалось, очень хорошо знал Коран, очень много там хорошо разбирался. Очень набожный человек был, этот человек внедрился, и парней, которые были религиозными, и вот там был один лидер группы, который их организовал всех, как я понимаю. И их обвинили в том, что они там хотели взорвать поезд Сапсан. Я все детали не могу до сих пор раскрывать по этому делу. Я знаю, что ребята абсолютно, большая часть ребят абсолютно невиновны. Там 1-2 человека. Это была провокация спецслужб. Этим занимался непосредственно Патрушев. И полностью под контролем ФСБ был осуществлен вот это действие. И им нужно было взорвать поезд Сапсан, как утверждало следствие. Среди них был один человек, который умел собирать бомбы. Он на суде прямо говорил, что он знает несколько десятков способов создания этих бомб, что его там обучили там, и так далее, и так далее. Он открыто это на суде говорил. И ребята отказались просто совершать, потому что могли погибнуть мирные люди. Там разные обстоятельства были, они не знали вначале, что это должен быть поезд, там много-много чего было. Некоторые вообще не в курсе было, что там происходит, которые получили сроки, большие сроки. Вообще они просто играли в одной футбольной команде, были мусульманами и ходили в мечеть. Все. Это приблизительно вот как с историей друзей Али Бакаева, которого сейчас в Украине, который сейчас в Украине находится. И потом они просто взяли и сказали, не, мы не будем. И отказались, просто отказались совершить какое-либо действие. Хотя лидер группы, который вот знает все это, как собирать это все и так далее, все эти там способы он описывал, все это материал дела я читал и, кстати, тоже много чего для себя нового узнал.
Также узнал про как за родственниками Дохки Умарова на каждого досье есть такой Мосгорсуд в Москве. И там есть секретный отдел, что ли, как он там называется. И вот это дело было на контроле у ФСБ, и адвокат имел право зайти в это дело. И там мне попалось вот на глаза вот в этих материалах справки, которые они брали на Дохку Умарова. Я их перефотографировал, что нельзя категорически делать. Меня застукали за этим делом, там была камера, и вот мне пришлось удалить их просто, эти фотографии, к большому сожалению. Там Дохка Умаров от родственники жены, все родственники, братья, сестры жены, самого Дохка, его братья, его сестры, их мужья, сестер, братьев. Ну, короче, справки были на всех. Ну, это так, отступление. И самое, что возмущало, а это дело... И что произошло? И когда ребята некоторые посвятились в эту ситуацию, что лидер группы и вот этот грузин под видом абхаза, мусульманина, его, кстати, засекретили, нам его так и не показали, потом сказали, что он погиб там и так далее. Ну, бред, короче, был с сивой кобылы. Вообще, спектакль был полнейший просто. Сотрудники ФСБ под видом засекреченных там понятых, агентов каких-то, голос и то изменен. Вот все, что было на суде. Это был полный спектакль. Голос из динамиков в потолке в зале суда, и голос изменен. Причем мы задаем ему вопросы, адвокаты задают вопросы ему, ну, чтобы вывести его на чистую воду. Он хамит прямо нагло адвокатом хамит, да, там, ну, скажите, пожалуйста, даже не дает досказать вопрос, ну, такой. Было видно, что это сотрудник ФСБ, и то, что мы за это дело взялись, ему этому очень не нравилось. И в этом деле ребята просто, некоторые были, опять же, не в курсе, а некоторые просто отказались. Мы не будем убивать мирных. Если проводить какой-то диверсионный акт, то против военнослужащих, ФСБ там, и так далее, а против мирных мы не будем, короче, делать. И они выбросили. Это был баллон, газовый баллон подготовленный. И ну, вот такая вот ситуация была. И когда уже Патрушеву доложили, потом Патрушев это Путину докладывал по телевизору, показывали это все. И им нужно было, ну, ребят, все, люди бросили бомбы, выбросили вот этот газовый баллон, который там начинили селитрой, аммиачной селитрой и вот этой пудрой. Их просто задержали. И потом их два человека с ними были убиты, которых пытали, которые тоже вместе с ними были задержаны, их отдельно задерживали. Пытали их так страшно, вот, люди были потрясены просто после того, что с ними сделали. Им запретили бриться, они должны были на суде присутствовать с бородами, строго-настрого им запретили. И для того, чтобы люди не совершили террористический акт, добровольно отказались, то есть предотвратили террористический акт, то есть ничего противоправного по факту они не совершили. Да, они были против власти, против силовых структур там, и так далее, но кто не был? Их вообще любой себя уважающий, даже русский, в России должен быть против вот этих оккупантов, силовиков так называемых. Их тогда задержали просто, когда они все отказали, выкинули вот этот баллон, газовый баллон, один из них пошел, выбросил его, и все. И они как будто мы ничего не будем делать, если нужно совершать вот такое вот действие. В итоге их всех задержали, двое дагестанцев, которые среди них были. Я, кстати, они тоже были задержаны по этому делу.
их убили. И им дали большие сроки, там, до 18, там, 16, 17 лет, 15 лет получили. Люди абсолютно за то, что не полагалось. И вот к чему я про бандитизм. Они начали говорить, что это бандитизм. Бандитизм – это вооруженная банда, действующая в целях наживы, в целях приобретения каких-то материальных ценностей, да, именно в корыстных таких целях. И эта статья, она очень сильно отягчает любой состав и преступления, и поэтому она клеится всем нашим кавказским партизанам, которых просто использовали как исламских террористов, накручивая их этой лживой пропагандой, которую они накручивают. При всем при этом, конечно же, были настоящие войны, они искренне верили, те, кто сражались и так далее, но они не собирались убивать мирных и так далее. И если Россия уйдет с Кавказа, конечно, они не воевали бы против России или всех кефиров на этой земле. И я настаивал на том, чтобы убрали эту статью бандитизм, но ее не убрали, потому что там уже все было решено. Такая была ситуация. Ну ладно, пойдемте дальше. Я тогда говорил, я много чего говорил. Есть такой Тимур Алевский, я был удивлен. Он был на радио, на Эхо Москвы, ведущий. И он постоянно на всех судебных заседаниях там ошивался. И я давал ему много раз интервью. Много раз я пытался с ним говорить, донести правду там и так далее. Мой человек просто абсолютно был против был. Он уже заранее знал, что эти люди виноваты, хотя я доказывал ему и всем другим журналистам. Многое не показывалось. У меня были на руках материалы, я им все это показывал, говорил еще между судебными заседаниями, после судебного заседания. И потом я увидел Тимура Алевского на американское радио или настоящее время, где он такой ведущий, весь эксперт. Я взял за голову, боже мой, что это такое? Как это так? Это гибнюк самый просто, галимый просто. Он полностью выступал на стороне следствия. Причем еще он не говорил прямо, да, они виноваты. Но ему нужно было получить слова или какие-нибудь такие вещи, которые представляли бы наших подзащитных, у нас было несколько адвокатов в этом деле, на виновными в этом деле. И я говорил, и из-за этого у меня возникали проблемы. Мне и мои коллеги говорили, не говори так, война, какая война, там это борьба с терроризмом, ты должен это так преподносить, и так далее, и так далее. Ну ладно, пойдемте дальше. Асан, хотелось бы узнать твое мнение о Шамиле Басаеве и его участии в войне Абхазии и Грузии. Альтарь, я уже столько раз об этом говорил. Давай не сейчас. Олег Рен, Асан, ваше мнение по поводу Эрдоган готов стать посредником между Украиной и Россией? Не могу ничего сказать. Ассаламу алейкум, кого пропустил? Ва алейкум ассалам. Асан, расскажи, что ты думаешь о Абу Кавказ, Эдам Аушев. Я не знаю, Абу Кавказ это блогер, который? Я не знаю. Вроде, я давно его не видел, недавно не наблюдал. Вроде бы он забросил это дело, он сперва вел, потом я за ним вначале еще смотрел. Потом он вроде бы забросил, сказал, что когда мне нужна поддержка, вы меня никто не поддерживает, и так далее. И я потом вроде перестал за ним наблюдать. А он еще ведет, да, эти блоги свои. Не знаю я ничего о нем.
Другой аккаунт. Специалисты для чеченского Моссад пока только в Чечне. Пехотинцы и в Сирии, переселенцы, которые с оружием. И в Украине немного. Больше мест не знаю, где можно опыта набраться для этой специальности. Нет, дорогой, другой аккаунт. Здесь ты немного путаешь военных и спецслужбы. Это совсем спецслужбист. У него даже оружия не должно быть. Его оружие вот. Вот его оружие. И вот. Он должен по-другому работать. Он должен вот какой специалист. А ты говоришь про военных. Когда у тебя будет встреча с подписчиками? Я не знаю, я не планировал ее проводить. Так. И как ее проводить? Все в Гамбург приедут. Это же практически нереально. Так, ваши дети идут в садики, в школу, живет по всему миру. После геноцида надо активно распространять информацию через их рисунки, конкурсы, историю, кулинарии. Это можно раскрутить, Довель. Да, Довель, именно так. Именно так. Нужно. Неуловимый Джо, ассалам алейкум, салам. Всем алейкум салам. Машуат. Так, друзья. Так, ассалам алейкум, Ахиллес, вежи муслим чеберлойский, муслим шишанец, эрхум хайвайш. Хайвайн. Пока, кумца, ва алейкум ассалам, Ахиллес, ца, умаца, соудар умаца. Так. Не каждый адвокат взялся бы защищать типа террориста, как по делу Сапсам, тем более Дейрейс Хулилон. Не каждый и брался, я тебе скажу. Браться за эти дела было очень опасно, непрестижно, всем хотелось каких-то громких дел, всем хотелось где-то там, чтобы и журналистам это было интересно, чтобы и безопасно было. И тягаться с ФСБ, которые занимались вот такими делами. А если ты тягаешься, если ты берешься, тебе надо браться по-серьезному, пропускать это полностью через себя, полностью ввязываться в это. Но это небезопасно было. И многие боялись, да, это так. Это так. Так, друзья, давайте вернемся к основной теме. Банда Путина демонстрирует силу банде Патрушева. Это такое условное название, которое я назвал. Ну вот смотрите. Кстати говоря, я сегодня видел одно ссылку в Фейсбуке, где представитель Талибан сказал, что если жители Крыма хотят быть с Россией, то он поддерживает их. Вот как сказал представитель Талибана. Что вам нужно знать про братьев мусульман и братьев Крымлы? Как они к ним относятся? Ну, давайте я вам покажу Путина перед вступлением в свою должность. И поехали. А потом я вам расскажу про Кадырова и почему он вывел своих вот этих солдат, свою вот эту армию. Для чего, на мой взгляд. Обращаю внимание на то, что ни минуты не будет вакуума власти в стране. Не было и не будет. Я хочу предупредить, что любые попытки выйти за рамки российских законов, за рамки Конституции России, будут решительно пресекаться. Свобода слова, свобода совести, свобода средств массовой. Ну, здесь он уже врет. Вот и основное, что я вам хотел донести, что он сказал, что не будет вакуума власти. И вот этого вакуума власти, и что кто-то посягнет. И вот Путин, вот ельцинская банда, Ельцин, это 31 декабря 99 года, уже взрывы домов, все такое.
на канале, кстати говоря, «Чеченский след, Рязанский сахар». Призываю всех подписаться на этот канал. Пока он в России не запрещен, поэтому мои видео вы на нем тоже можете увидеть, потому что наш друг, «Чеченский след, Рязанский сахар», он к себе загружает мои видео, мои стримы, и очень, кто не видел, может посмотреть, не пользуясь там обходами, там, сменой страны в Ютубе и так далее. Поэтому распространяет «Чеченский след, Рязанский сахар». Так вот, здесь Путин говорит, что он не допустит вакуума власти. И вот об этом вакууме власти и идет весь сыр-бор. Власть Путин ни в коем случае не может отпустить. Путину очень важно показать. Я вчера на чеченском языке говорил у себя в стриме вчерашнем, как устроена путинская власть, как я это представляю, как я это наблюдаю. Путин, как известно, из питерской подворотни, который курировал бандюгов. И мы знаем, что были такие разные группировки. Казанские, тамбовские, чеченские там, и так далее, и так далее. Разные были такие группировки. Были отдельные, на самом деле, бандиты, а были вот такие имена этих бандитов, которых курировала тогда еще КГБ перед развалом Советского Союза, потом ФСК. Это уже была... И Путин один из тех, кто курировал эти банды и занимался решением этого вопроса. Сейчас же он, как человек, который по-другому не умеет управлять, он также управляет, как управлялись тогда бандами. Есть разные банды, а Путин стоит над ними, он как рефери. И у него есть своя банда. Если куда-то лезет Михаил Иванович, да, его, по-моему, так они там между собой называют, то это все не трогается, все, это путинское, это Михаила Ивановича там и так далее. И у него есть своя банда, банда кадыровцы. Это вот Кадыров и вот его окружение, Ахмад Путь там и все такое, это банды кадыровцы. Это кадыровские. Это... Они к чеченцам они имеют отношение ровно такое же, как, я не знаю, какой-нибудь Власов имел. Он, наверное, больше имел отношение к русским, чем Кадыров имеет отношение к чеченцам. И вот это все банда кадыровцы. Это абсолютные, стопроцентные предатели чеченского народа. Их абсолютное меньшинство в чеченском народе. И абсолютная ложь, что они там поддерживаются 99,7% чеченцы голосуют за него. При всем при этом чеченский народ, здесь стоит отметить, находится в заложниках. Русские убили 300 тысяч наших граждан. И вот многие люди пытаются нас, чеченизировав этот конфликт, который в какой-то степени Путину и России, в частности, удалось это сделать, свести вот это вот чеченизации, да, сейчас Кадыров против Алханова, Алханов против Кадырова и так далее, и так далее. И вот я вам сейчас покажу это видео, где Кадыров выводит в 5 утра, в 4 утра поднимает всех своих вот этих кадыровцев, так называемых, это разные полки, Росгвардия и так далее. И демонстративно грузовики показывают, их автоматы, их винтовки и так далее, все это показывают. Это делается не для запугивания там ингушей, как нам рассказывали, что вот он границу там как-то они там делят и так далее. Это тоже абсолютно не выдерживает никакой критики. Кавказ реалии вообще несет бред просто, мне просто стыдно, я надеюсь, это не чеченцы там это пишут, что там просто что сказать что-то на Кадырова им как-то, видимо, по заданию кого-то они действуют. Может, американцы им так говорят, расшатывайте. Может, их редактор им так говорит, я не знаю. А может быть, им ФСБ об этом советует так себя вести. Не знаю я, как и «Новая газета», вот этот «Кавказ реалии». А иногда такой бред несет. Просто стыдно слушать. Потому что выводить войска против вот этих своих головорезов, выводить против ингушей не имеет никакого смысла. Достаточно с администрации президента позвонить Калиматову
и Кадырову, и все, и на этом вопрос любой будет исчерпан. Да. А ингуши, которые сейчас несколько человек уже посадили, большие сроки дали, это не имеет никакого вообще продолжения. Ингуши не будут воевать, там какой-то совет старейшин в Ингушетии, который курируется ФСБшниками, ругается с каким-то ФСБшником Даудовым по кличке Бутылкин. Вот, бред какой-то. И потом показывают нам людей, которых уводит Кадыров. Я считаю, на мой взгляд, выведение вот этих людей направлено на то, что вот перед теми событиями, которые сейчас разворачиваются в мире по отношению с Украиной, против Путина и, соответственно, его из одной основ, из его одной опор путинского режима, является банда кадыровцы. Вот эта банда кадыровцы демонстрирует свою силу другим бандам, показывая, что вот мы есть, мы в любой момент выйдем. И русские генералы, которые очень сильно ненавидят, как ФСБшники, так и военные, и другие МВДшники, ненавидят Путина, потому что они теряют миллиарды из этих санкций, из этих проблем, и они видят, что Россия идет к коллапсу, к обнищанию, к развалу и так далее. Они хотели бы подвинуть Путина, но Путин не может подвинуться, потому что слишком много на нем преступлений, и нет гарантий, что он доживет. Он до конца своей, умрет своей смертью. Поэтому, на мой взгляд, это делается для того, чтобы вот тот круг генералов, которые всегда Путин был над ними, никакой как таковой вертикали нет. Есть группы, банды, которые под видом чиновников, силовиков управляют страной. У них нет никакой идеологии, никаких у них нет целей. Да, среди них есть русские империалисты, фашисты, идейные какие-нибудь, тоже среди них присутствуют. Но по большей части, конечно же, вот эти Патрушевы, Чемизовы там, и другие третьи, эти люди между собой поделили эту Россию и очень неплохо себя чувствуют. Сейчас кормовая база сужается, и некоторые высказывают недовольствие по отношению к Путину. И вот когда это недовольствие выливается, поступает звонок из администрации президента Кадырову, ему говорят: а ну давай продемонстрируй. То же самое мы видели в начале русско-украинской войны, когда Кадыров собрал на площади там людей, и что вот там вот этих своих головорезов, и что вот они сейчас поедут в Украину все воевать там и так далее, и так далее. Это было сделано не только для запугивания украинцев, там, для того, чтобы попытаться запугать, а это делалось и для того, чтобы внутри России многие, скажем так, не выпендривались против Путина. Ну, давайте посмотрим. 4 утра, еще темно, а в дислокации полка имени Ахмата Хаджи Кадырова такое чувство, будто не было отбоя. Весь предыдущий день шла подготовка к переброске бойцов и техники на рубежи региона. Задача, поставленная главой Чеченской Республики Рамзаном Кадыровым, настолько масштабная, что задействованы практически все силы и средства. Правоохранительные органы региона в любое время дня и ночи готовы обеспечить безопасность, мир и правопорядок на территории республики и страны. Товарищ командир, личный состав 140. Ну вот это. Специальных сразу действий заодно ищца. Ну, самое главное взаимодействие в массе. здесь потребуется взаимодействие различных. Ну вот вы видите, просто идет демонстрация, вот, что вот у нас есть такие силы, что у нас есть столько силовых и техники, правоохранительных подразделений. столько людей, вот, и все. Больше ничего не делается. Для того, чтобы было понимание, что происходит в Чеченской Республике,
Все горы, полностью все горы, которые особенно на границе с Грузией, да и в других местах, они полностью контролируются российскими пограничными службами ФСБ. И любые силовые структуры, коллаборантские силовые структуры, которые проводят какое-нибудь любое мероприятие в горах Чеченской Республики, обязаны сообщать об этом ФСБ. И если они выходят за квадрат, в котором они проводят какое-то мероприятие, их предупреждают, они должны предупреждать, в противном случае по ним открывается огонь из минометов. Потому что это все вот полностью поделено по квадратам и контролируется очень сильно. И поэтому это все спектакль, все, что вы сейчас видели. И это полный бред. Поэтому я считаю, что ситуация для Путина, она не очень хорошая. Путин сидит в бункере, прячется как может. И очень сильно боится своего окружения. В России, с начала 17 года, и раньше, еще в царское время, всегда власть переходит путем свержения, убийства следующего правителя. Так было с Лениным, так было со Сталиным, так Хрущева сместили, и так далее. Потом Черненко, Андропов, Брежнев тоже его пичкали и уничтожили, превратив в растение. КГБ им управляло, Андропов так мечтал об этой власти. Но тогда еще армия имела вес, и таких стратегических в советское время, таких стратегических больших планах по борьбе с западным империализмом, буржуазией, они имели решающее значение. И только во времена Сталина и Хрущева армия была под контролем у руководителей. После этого вот в этих стратегических делах ФСБ, Андропов, Брежнев, Черненко, который там около года правил, потом Горбачев и Путин в том числе, и Ельцин, они всегда считались со своей армией и вынуждены были всегда прислушиваться. Поэтому ситуация, которая разворачивается, она, можно сказать, что Путин просто пытается запугивать свое окружение. Очень большие силы против Путина. Путин попал в такой капкан. Не знаю, умышленно это или милостливый Господь решил так наказать, лишив разума, послав Путина на Украину, напасть на Украину и оккупировать Крым и часть Донбасса. Но он попал в капкан. И теперь в этом капкане Путин деваться просто абсолютно некуда. И ему как-то нужно побороть эту ситуацию. Оставить 2 миллиона русских в Донбассе и там 3-4 миллиона, сколько там в Крыму людей. Путин автоматически потеряет авторитет. Все, он предал русских и так далее, и так далее. Напасть — это, все, открыто начать войну. Но военные и другие силы, ФСБшники, они требуют, вот Патрушев говорит о миллионных. Путин молчит, а вот Патрушев говорит, что будут миллионные жертвы и так далее. Я полагаю, что Патрушев хотел бы, как когда-то Андропов, перехватить инициативу, власть у Путина и дальше продолжать свои кровавые дела. Но два сапога пара они, на самом деле я Путина не выгораживаю ни в коем случае, но напасть сейчас на Украину — это равносильно самоубийству. Но, с другой стороны, тот сценарий, который разворачивается, так тоже продолжаться не может. Кормовая база уменьшается, финансировать как-то эти районы нужно, как-то решать этот вопрос нужно. В Украине никак не двигается, хотя агентура там работает.
российская, много что они могут, там, на много что могут влиять, всячески проводят разные мероприятия по дискредитации Украины, в том числе с вынесением защитников Украины, чеченской национальности в санкционный список, также других чеченцев, чтобы чеченцы в случае вот этих крупномасштабных боевых действий не поддержали Украину. И вот такая вот ситуация. И одновременно с этим Запад давит на Россию, на свою агентуру, на тех, кто хотел бы иметь хорошие отношения с Западом, да, на своих агентов влияния, для того, чтобы Путина сместили. И на Западе представляют, что новый человек, Навальный это будет или кто-либо другой, Патрушев это будет, что они договорятся. Я уверяю, это не так. И мы должны всем на Западе, это не так. Вся проблема в системе КГБ, ФСБ и имперском, фашистской скрепе русского народа. Мы должны это объяснить на Западе. И ничего не изменится. Если кто-то думает, без того, что банда ФСБ не будет осуждена, как когда-то нацистская Германия, нацисты после Второй мировой войны, и не будет запрещена вот эта нацистская идеология, так же как и русистская идеология, ничего не изменится. Придет Навальный, в конце концов, он опять же начнет делать то, что делал до него Путин. Потому что работают системы вот этих КГБшников, которые учатся на одних и тех же учебниках, в одних и тех же вузах, обучают уже, наверное, лет, наверное, 10, если не 15, в силовых вузах России. Первая пара начинается там с часа или там с 5 минутки ненависти к американцам и ко всему западному. Поэтому эта ситуация не изменится, как бы Запад не думал, что вот лайт-версия сменить Путина, убрать Кадырова и так далее. Весь вопрос нужно решать комплексно. Комплексно. Нужно отправлять, война неизбежна, крупная война неизбежна. Этого никуда не деться. Я надеюсь, что есть надежда, что этого не произойдет, но она с большой вероятностью произойдет. Большой вероятностью. Потому что Путин власть не отпустит. И вот этот Кадыров со своими вот этими бандитами, они будут исполнять роль того копа или попа, путинское охранное предприятие, попы, я их еще называю. Вот они будут охранять Путина. И, можно было бы сделать так, чтобы Кадыров стал крышей Путина. Но в силу интеллектуальных возможностей, конечно, именно поэтому на Кадырова сделана ставка. Потому что он не сможет стать крышей Путина. Он будет всегда попом, путинским охранным предприятием. И с кончиной Путина, конечно же, он тоже потерпит поражение. Вот такая вот картина, вот так я это представляю. Для этого выводятся эти люди, Кадырова, демонстрируется сила. Также она демонстрируется и для Турции, показать, что вот Туран хочет там что-то включить Чечню, что я, например, против, чтобы нас кого-нибудь без нашего ведома, нас не спросил народ, кто-то включал. Для меня нет разницы, кто нас включает, если нас не спрашивают. Ну вот, если вкратце так, сейчас почитаем ваши комментарии. Ну и если у вас есть возражения, с удовольствием выслушаю. Так, Аслан, Саваш, ты же с боксом дружил, не дай этим чертям тебе в голову залезть. Валлай, любое время Вайдол жду, только скажи.
никакой опасности у меня нет, Ури, абсолютно. Ко мне, я еще раз говорю, я призывал всех, кто хочет. Конечно, я не могу ко всем, кого там оболванили, да, я не хочу с этими людьми никаких конфликтов. Я хочу помочь людям. Но те, кто вот делает проброс, я звал Адюлиш Кастовы. Ну, никто так и не приехал, не добрался сюда. Были несколько, много, вот, я называл. Ну, балаболить, ну, болтать не вредно, как это было. Можно ли болтать? Басаева когда спросил Бабицкий, можно болтать, мудрец, Хаджа Насрудил сказал, болтать не вредно или не грешно, главное было бы кому слушать. Ну, болтают и болтают, абсолютно. Так. Так. Братва, братва, так рада за Талибан с Русланом Вячеславовичем на пару. Наверное, деоккупация Чиры и Ичкерия им было бы безразлично. Однако переселяться в Европу в это благо не желает. Когнитивный диссонант курит в стороне, говорит. Да, Руслан Вячеславович Курбанову. Да, это герой такой. Руслан Вячеславович это такой исламский проповедник их новый. Давайте, кстати говоря, у меня есть видео и про Талибан. Давайте буквально минуту послушаем. Путин встречается, тоже, кстати говоря, на канале «Чеченский след. Рязанский сахар». В 1999 году, после взрыва домов, он приезжает во Францию и встречается с французским президентом. Чем этот преступный режим отличается от Талибана? Ничем. Речь о чеченцах. Только, может быть, тем, что он более кровавый. И мы имеем полное право применять к нему все доступные средства, если средств юридических недостаточно. 11 сентября мир вздрогнул. Да, это не 99-й год, извиняюсь, это просто здесь у чеченского следа так написано было. Действительно было дерзкое преступление против всего человечества. Ой, извините, вы же не видите. Извиняюсь. Сейчас я его переключу. Вот Жак Ширак, он встречается. Это, смотрите, это уже 2001 год, уже как минимум 2001 год. Путин принимаем, обожаем. Произошел теракт 2001 года, нападение на Америку, самое большое нападение, самое страшное нападение. И за этим террористическим актом нападения на башни-близнецы, на Пентагон и другие там попытки, другие еще нападения на дома в Америке, стоят российские спецслужбы. Об этом говорит живой Константин Боровой, об этом рассказывает. Пока живой, сейчас находится в Америке, и дай бог ему здоровья. И Путин сам свои дома взрывал. И его, вот этого Путина, после всего этого, Америка втягивается в бессмысленную 20-летнюю войну против афганского народа, фактически. Быстро там она всех раскидала, да, были потери со стороны американцев. Много погибло мирных людей, бедного афганского народа. Но по факту, потеряв 2 или 3 триллиона долларов, не добившись практически ничего, американцы просто отвлеклись как бы на борьбу с терроризмом, и Путин был бенефициаром, извлекал выгоду из этого. Он и после взрывов 2001 года, 11 сентября, поддержка чеченцев на международной арене со стороны американцев и, соответственно, многих западных стран, и в том числе некоторых правозащитных организаций в России, и многих
так называемых либералов и демократов, потому что они смотрели на Америку, а не на принципы прав человека, не на принципы демократии. Они смотрели, что скажут американцы. Говорят американцы, Путин убийца. Вот все русские, вот эти так называемые либералы говорят, о, Путин убийца. Путин не просто убийца, Путин массовый убийца и террорист. И об этом все русские, россияне знают, особенно вот эти разные правозащитники, либералы. И теперь сейчас мочат мемориал. Мемориал очень много сделал. Сотрудники мемориала были убиты. Там работали искренние люди и работают искренние люди. И я им низко кланяюсь, низкий поклон от души всем людям, кто был искренним в помощи и установлении истины вот, в том, что творили российские фашисты на территории нашей страны. Но они не говорили до конца правду. Разные Орловы, там, разные другие третьи, они заигрывали, они надеялись остаться на плаву, как-то где-то смягчить углы. Потому что американцы сказали, все, Чечня это внутреннее дело, мы занимаемся Афганистаном. А Кавказ-центр, Молади Удугов, они нас фактически к Талибану и приравняли. И вот сейчас вы увидите на выступлении террориста Путина, где он рассказывает о том, что чеченцы хуже Талибана, более кровавые. Человек взорвал свои дома, совершил нападение, Россия совершила, он представляет Россию, нападение на башни-близнецы. Я уверен, что и коронавирус, и вот все остальные, и ядерный террористический акт в Лондоне, отравление новичками, убийство всех неугодных, убийство, взрывы, теракты, то, что сейчас творится в африканских странах разных, то, что творят в Сирии, страшный геноцид творил. И это все было сделано благодаря тому, что вот Жак Шираки, и все остальные, Билл Клинтоны, Джорджи Буши увидели в глазах что-то человечное. Вот этого мерзавца и убийцы, массового убийцы, террориста. Давайте послушаем, что говорит Путин про Талибан. Чем этот преступный режим отличается от Талибана? Ничем. Только, может быть, тем, что он более кровавый. Мы имеем полное право применять к нему все доступные средства, если средств юридических недостаточно. Все доступные средства, не все законные средства, говорит террорист Путин, который уже в 2001 году к тому времени идет активный геноцид чеченского народа. Участники этой войны, Второй русско-чеченской войны, говорят, что это была не война, это был геноцид. Уничтожалось все. Все живое, даже животных, уничтожалось даже растения, сжигались дома, уничтожалось до сегодняшнего дня. И потом какие-то нехорошие люди сидят и говорят, ну почему чеченцы не сопротивляются, а почему чеченцы сейчас там ходят с флагами? А да потому что весь мир нас предал, весь мир потакал вот этому ублюдку, вот этому подонку и мерзавцу. И что вы хотите? Вы хотите, чтобы теперь мы еще теперь выступали, сражались за вас там в России наводили теперь русские разные демократы, хотят, чтобы теперь чеченцы выступали, теперь давайте там выступим вместе там что-то там. Нет, друзья, нет, теперь вы сами как-нибудь, вы взрастили вот это чудовище. Вы теперь сами должны. А мы пока будем зализывать раны и вам советовать. У нас есть очень хороший опыт. У нас есть колоссальный опыт. И у нас есть огромные материалы, просто тонны материалов уголовных дел против вот этого ублюдка. Но за 300 человек взорванных малазийского Боинга в небе над Украиной провели суд сразу же. За 300 тысяч убитых чеченцев не проводят, даже не принимают у нас, даже к рассмотрению. Мы не говорим осудите, мы говорим проверьте. Не проверяют. Это невероятно просто. Это просто лицемерная, подлая просто ситуация, которая сложилась вокруг нас.
Вот сейчас человек говорит, взрывы домов, масхадовский режим, он говорит, хуже Талибана, хуже каких-то там террористов и так далее. Он может быть хуже, если учитывать то, что агентура ФСБ работала там. Вот, да, ФСБ, да, она хуже. Может, до Талибана ее не так много добиралось. А вот в Чеченской и вокруг Масхадова, к большому сожалению, Масхадов собрал вокруг себя просто всю вот эту агентуру, которая его предала и, как потом выяснилось, разбежалась очень быстро. И Путин, он не говорит, мы все правовые методы или законные методы. Все возможные методы, он говорит, будет применять. 11 сентября мир вздрогнул. Вот, и теперь он подтягивает это дело. Знаете, когда началась Вторая русско-чеченская война, американцы прекрасно понимали, американские спецслужбы прекрасно понимали, многие понимали, что чеченцы это пострадавший после Первой русско-чеченской войны народ, что против чеченцев ведется оголтелая пропаганда и так далее, про спецмероприятия российских спецслужб, и нас поддерживали, соответственно, нас поддерживал Запад. И как-то говорят, Путин или Патрушев, могу ошибаться, сказал, что пока американцы не перестанут поддерживать чеченцев, мы их победить не сможем. И тогда вот, или Путин, или Патрушев сказал, они скоро перестанут их поддерживать. И они перестали поддерживать, потому что произошло 11 сентября. И американцы, вся вот эта махина американская военная развернулась в сторону Афганистана, Ирака. И вот началось то, что вот мы увидели. И уже было не до чеченцев. А внутри нас агентура, которая работала, которая, прикрываясь святыми лозунгами религии, подводила нас именно под международный терроризм, который весь мир как раз был этим и занят. И все, и всех чеченцев именовали, можете спросить у Гарри Табаха, что чеченские террористы. Нация целиком, которая обзывалась террористами. Потому что это действительно было дерзкое преступление против всего человечества. Но Россия вздрогнула еще раньше, когда сотни... Видите, это было дерзкое, 11 сентября было дерзкое против всего человечества. Все. И после этого американские спецслужбы и русские спецслужбы стали обмениваться информацией. Русские им помогали, потому что у русских много было агентуры после многих лет войны в Афганистане, своих агентов было. Также у них было много в арабском мире агентов, в том же Ираке. Да, партия Баас, это была партия, малая КГБ, партия Саддама Хусейна. И там была напичкана агентурой, потому что они все проходили обучение, многие говорили, обучение в Москве, многие говорили на русском языке, и американцам нужна была эта помощь. И американцы влезли в это во все. И понесли колоссальный. Я считаю, что Россия просто нанесла колоссальный вред, как непосредственно совершив террористические акты и убийства граждан, мирных граждан, американских граждан, так и американских солдат, которых втянули в войну, в которой она не должна была участвовать. Давайте еще раз. Потому что это действительно было дерзкое преступление против всего человечества. Но Россия вздрогнула еще раньше, когда сотни мирных людей погибли у нас в Москве и в других крупных городах от взрывов жилых домов. Представьте, это говорит человек, который сам непосредственно был участником, организатором этих взрывов. Ельцин, Патрушев, вот эта вся Кодла, банда, Степашин и все остальные, Рушайло, Шойгу. Это все одна Кодла. Это все одна банда. Я вас уверяю, что кровь русских людей, которые погибли в Москве в это время, ничем не отличается по цвету от крови тех русских, которые погибли в торговом центре в Нью-Йорке. И, конечно же, никак не отличается от крови тех людей, которые представляют другие страны и другие народы. Друзья, здесь он сказал, что в торговом центре, в
в этих башнях-близнецах, в которых погибли у американцев, что там кровь русских людей, что он, как русский человек, заинтересован кровно, что это его задело. Вот что он говорит, что там погибли русские люди. Вероятно, там, наверное, погибли русские, может быть, погибло около 3000 человек тогда. И сейчас он говорит, что в Москве взорванные дома, которые взорвал он и его страна, его спецслужбы, в Америке 11 сентября. И потом он связывает это, что я с вами заодно, я мщу за наших русских людей. Представьте, насколько это лицемерно, как подло он, изворотливо, он просто обманывает. И если американцы простят его это, простят Россию за это, то никогда не быть Америки той великой страной далее, которой она до сих пор являлась, когда уже очевидны все факты, абсолютно. И ни один Путин виноват в этом во всем. В этом виновата ФСБ и ГРУ, российская военщина и Федеральная служба безопасности. Вот кто виноват в убийствах граждан Соединенных Штатов Америки. Я со всей ответственностью это заявляю. И если за это Америка не спросит, как она спросила Саддама Хусейна, с Талибана там, или еще с кого, как они находили террористов и ликвидировали, если они с этого не спросят, Америка никогда уже не будет далее великой и сильной. Но если она поставит эту точку, а все возможности у нее есть поставить эту точку, Америка станет снова великой. И я очень надеюсь, что так и будет. И я приложу максимальное усилие, чтобы Америка снова стала великой. Чтобы чеченцы уважали Америку, любили Америку и были союзниками Америки. И интересы Соединенных Штатов Америки на Кавказе, чеченцы, заключив союзный договор с американцами, будут гарантированно на века или на десятилетия интересы Соединенных Штатов Америки будут соблюдены. Благодаря чеченцам. Со всей ответственностью это заявляю. Так. Далее я бы хотел показать еще одно вам видео, если у нас есть еще время, сколько, да, уже 1,5 часа прошло, и как обычно, я не уложился во времени. Так, я перемотаю ваши комментарии. Почитаю ваши комментарии, друзья. Ну, время наше уже истекло, но я еще чуть-чуть с вами побуду. Аса, я раньше думал, ты не такой, говорит, демократ, правдоруб. Ты хороший брат, оставь эту политику. Давай лучше поможем мусульманам Африки. Я знаю, что это сарказм, демократ. Алена Гончарук. Да, давно вы не писали, Алена. Хамзат Гилаев. Западные ученые просили мозг Чикатило для исследований на клеточном уровне, чтобы найти, в какой зоне серого вещества были патологические изменения, подававшие им мораль, совесть, порядочность. Да, Алена, приветствую вас. Я думаю, что мозг Путина был бы им намного более интересен. Кузьмин, допустим, возмущен тем, что Аслан сказал... Так, это мы уже оставили. Неуловимый Джо. Аслан, чистая правда. Этого черта Путина мозг надо исследовать. Путин надо остановить, иначе рухнет мир. Абсолютно так, Ахиллес. Разозлили Аслана, говорит Владимир Рабинович. Да...
Бертур Шидекбай. Ассаламу алейкум, Асан. Почему ты не позвонишь и не объяснишь вот слова уважаемому Адаму, канал Забжания? Не ссорьтесь, проявляйте взаимоуважение. Я только что объяснял. Я в эфире ему писал. Он не захотел со мной говорить. Добрый вечер, Асан. Ты не говорил Америка... Ты не был, говорил... Добрый вечер. Ты не был, говорил Америка великая страна. А сейчас... Джеки Чан. Добрый вечер, Асан. Ты не был, говорил... Ты бы не говорил Америка великая страна, а сейчас. Не понял я тебя. Так, Фриман антипутинизм. Что и сколько еще должно произойти, чтобы РФ была внесена в список стран-спонсоров терроризма? Не понимаю. Не понимаю, что еще можно произнести. Аду давлету. Боже, храни Америку. Амин, Аду давлету. Амин. И всех ненавистников Америки пускай их ждет прекрасная Россия будущего. Господи, храни Америку и НАТО. Все будет Ичкерия, Далмула, Ури-Ури, Далмула, Ури-Ури. Так, давайте я вам расскажу, что происходит далее. Здесь много заступников за мусульман появляется, которые почему-то забывают говорить про уйгур. Видимо, нет установки говорить про уйгур, и поэтому установка говорит только про Кадырова, поэтому они говорят только про Кадырова. И вот есть такой Долкун Иса, это председатель Всемирного конгресса уйгуров, у которого Инна Курочкина, наша уважаемая, взяла интервью. И буквально немножко послушаем это, вы видели, наверное, и на канале у Андрея и Инны Курочкиных это видео. Ну вот я вам немножко продемонстрирую его, и потом я вам покажу, что предшествовало, кто помогал геноциду уйгур. То есть правительство Китая применяет к уйгурскому народу политику ассимиляции. И с самого начала эта политика никогда не менялась. Периодически эта политика ассимиляции приобретала ужасающие формы насилия в виде массовых арестов, уничтожения, а иногда они притворялись нормальными и прятали свою сущность под маской. Но с 2014 года Си Цзиньпин, действующий председатель КНР, сбросил эту маску и приступил к открытому геноциду. И фактически с 2016 года, эти последние 5 лет, мы являемся свидетелями смены стратегии китайского правительства от политики ассимиляции и социализации до открытого геноцида. На сегодняшний день мы не знаем точных цифр, но по подсчетам мы имеем 3 миллиона уйгуров и других тюркских народов в концентрационных лагерях. И с 2017 года у нас вообще нет никакой информации о наших близких. Например, у меня нет никаких контактов с моей семьей. Иногда до нас могут доходить какие-то страшные новости, если что-то случилось, кто-то умер, кого-то убили. И тогда такими обходными путями до нас, конечно, доходит информация. Но я могу с уверенностью сказать, что большинство уйгуров, которые живут в Европе, здесь в Германии или в Соединенных Штатах, у них нет никакой связи с родными и близкими. Такова ситуация на сегодняшний день, и этот ужас касается не только людей, которые находятся в концентрационных лагерях, но также и тех, кто вне этих лагерей, то есть люди находятся в состоянии тотального страха. Потому что они не знают, что произойдет с ними в ближайшие часы, в ближайшие дни, в ближайшие месяцы. В любую минуту полиция может постучать к ним в дверь, схватить его и поместить в концентрационный лагерь. Это кошмарная ситуация, в которой находятся уйгуры. Я слышала, что в некоторых городах китайским правительством и полицией были установлены такие системы баллов, которые оценивают человека, как он себя ведет. Есть такая система баллов, вы можете это видео посмотреть
на канале Не Прага, советую его посмотреть. Но я бы хотел бы вам рассказать, что предшествовало и кто помогал этому геноциду. Уйгуров, где реально очень тяжелая ситуация, и слава богу, американцы обратили внимание на эту проблему и помогают, очень сильно помогают. И многие страны признали геноцид, творимый над уйгурами, и очень большая поддержка, в первую очередь, и информационная, и финансовая, оказывается вот этому многострадальному народу. Я вот вам хотел бы показать видео от 25 мая 2016 года с канала ЧГТРК Грозный. Давайте демонстрирую вам его. Уже за чашкой чая глава республики поговорил с гостями из Китая. Они также высоко оценили работу чеченских властей, отметив, что для региона, который совсем недавно лежал в руинах, сегодняшний Грозный – это чуть ли не сказочный город. Именно под вашим сильным и мудрым руководством сейчас в Чечне сохраняется прочная политическая стабильность и быстрое экономическое развитие. И город очень красивый, и градостроительство имеет очень высокий уровень. Я вижу сейчас... Это просто они издеваются над ним. В Китае так много построено супер красивых городов, что говорить про построены вот эти 4 высотки и небольшие там обустройства, что говорит, что очень красиво, но это обычная лесть, лживая лесть. Сейчас уже но не об этом речь. строятся очень современные высокие дома. Поэтому я бы сказал, что вы создали всему миру яркий образец и пример для борьбы с терроризмом. Только что я своему другу, товарищу Патрушев, сказал, что весь мир... Вы слышали? Товарищу Патрушеву. Товарищ Патрушев причастен не только к геноциду чеченского народа, но и причастен к геноциду уйгурского народа. И Патрушев стоит за многими преступлениями, даже может быть больше, чем даже Путин. И сейчас друг Патрушева, совбез Китая, из совбеза Китая, встретились с Кадыровым и с этими головорезами, которые непосредственно будут делиться опытом, как искоренять и заставлять людей подчиняться против их воли, против их религиозных убеждений и других взглядов. Хотя речь, конечно же, у чеченцев шла не о построении халифата. Мы строили свободное, демократическое, правовое государство. И были национальные интересы. Была подмена российскими спецслужбами понятий, наших целей. И после этого цели, которые не имеют конечного результата, мы просто были разбиты на разные лагеря и понесли большие потери. Должен взять у вас примеры и учиться у вас. Поэтому я с большим удовольствием по вашему приглашению быть у вас в гостях. Спасибо, что приняли. На самом деле, действительно, борьба с терроризмом, терроризм мы выиграли в Чеченской Республике, и теперь единственное место, где абсолютно не беспокоиться, не бояться, так скажем, проявления терроризма на территории нашего региона. Это можно сказать, что Чеченская Республика. Мы можем принимать ваших специалистов, мы можем приехать к вам и можем читать лекции по поводу, как вести борьбу с терроризмом. Но мы сейчас... Вот, как борьбу вести с терроризмом. Потом следующее. Делегация после того, как Кадыров, Рамзан, Кадыров, чеченскую, оккупированную Чеченскую Республику посетили китайские товарищи, 27 декабря на том же самом ЧГТРК Грозный, уже в конце 2016 года, если вспомнить и свести все эти моменты воедино, то это как раз тот период времени, когда в конце 16-го и начало 17 года, когда по заданию, по приказу УФСБ по Чеченской Республике Ичкерия, во временно оккупированной Чеченской Республики Ичкерия, УФСБ России, Игоря Хвостикова задерживаются несколько сот молодых людей,
которые казнятся. По этому поводу около 100 человек было казнено. Новая газета установила 27 фамилий, 13 убийств, 13 человек произошло на территории полка имени Кадырова, где служил Сулейман Гезмахмаев, который раскрыл миру правду, тем самым на много лет, уже благодаря этому человеку, много лет уже Игорь Хвостиков не убивает по его приказу, ФСБ не убивает чеченцев в Чеченской Республике. И вот в это время, в конце декабря 2016 года, когда они упорно, активно убивают инакомыслящих, бригада бандитов во главе с бандитом и мерзавцем, как его, Давидом, или как-то его зовут, забыл, ну сейчас увидите его, вспомните. Приезжают в Уйгурский автономный округ, посещают мечеть и вот по этой теме начинают работать с китайскими коллегами. Там показали древние китайские гостиницы, а также крупнейшую мечеть Китая Идках, которая была построена в 15 веке. Расположена в центре города, населенного уйгурами-мусульманами. Вмещает в себя до 4000 молящихся. Впоследствии расширялась и перестраивалась. Далее делегация осмотрела мини-полицейскую станцию. Здесь состоялось построение личного состава. Структура состоит из 8 вооруженных полицейских, 3 обычных полицейских, офисных работников. Здесь также внештатные полицейские и несколько рядовых. Даниил Мартынов, вспомнил этого. Уже в здании Даниил Мартынов осмотрел средства защиты и снаряжение китайских сотрудников, поинтересовался медицинской подготовкой личного состава. Также узнал про порядок ношения служебного оружия, способов патрулирования и формирования личного состава. Здесь делегации рассказали о системе видеонаблюдения в городе и о принципах ее работы в секторах и правилах взаимодействия с остальными участками. Самое главное – это взаимодействие между собой. Я так понимаю, что здесь сделано как соты. Вот одна сота, вторая, третья, четвертая, они между собой взаимосвязаны. Да? А между ближайшими сотами должно быть налажено взаимодействие. Потому что мало ли здесь преступник совершил преступление, убежал в следующую соту, чтобы там его уже встречали, там. У них посредством связи идет контакт или какие-то есть кнопки тревожные. А если, например, в городском полицейском управлении, там центральный офис, который регулирует весь этот процесс. Ну вот, происходит обмен опытом, эти делятся с этим опытом, другие делятся с другим. И вот в это же время вот, происходит вот такая вот встреча. Потом, в 2017 году, уже в апреле, 25 апреля, на том же ЧГТРК Грозный выходит новое видео, где уже китайские товарищи, друзья Патрушева и Путина, приезжают, и за то, что вот они обмениваются опытом, им разрешается заняться георазведкой недр Чеченской Республики. Давайте посмотрим тоже. Эта китайская компания представляет собой нефтегазовое предприятие, специализирующееся в сфере вторичной разведки и разработки старых месторождений. Для выполнения этих видов работ предприятие обладает специальной техникой и оборудованием к выполнению разведочных работ и разработки. Стороны подпишут соглашение о долгосрочном сотрудничестве по геологическому изучению недр, по выполнению разведочных работ и разработке нефтегазовых месторождений на территории Чеченской Республики. С китайской стороны мы будем применять современную и очень выгодную технологию отношения бурения, разработки добычи нефти. Также включая финансирование. 咱们车臣这边呢有资源，地下虽然采了这么多年，我们认为利用中国的技术还能采出一些没有采出的油气。 С чеченской стороны есть ресурс, запас нефти. В мероприятии приняли участие председатель правительства Чеченской Республики и другие члены Кабинета министров. Абубакар Эдельгериев поблагодарил китайских партнеров за их решение инвестировать в чеченскую нефтяную промышленность. Он подчеркнул, что они стали первыми иностранцами в этой области, и для них будут созданы самые благоприятные условия. Безусловно, мы будем ваши позиции охранять и будем помогать вам и продвигаться в целом и на большой российский рынок тоже по добыче, по переработке и по другим направлениям, которые вам будут интересны. Это итог долгой работы компании Чечен.
Вот так вот. Никому... Получается, вот в таком плане обмен опытом происходит по геноциду, убийству чеченского народа. Так. Аслан, у тебя корона, походу. Да, я уже переболел. Совершенно нам подсунули свинью, говорит Ибрагим Никархов. Да, Ахиллес, я уже переболел короной и нормально все. Все мы переболели короной и нормально. Я прививался, поэтому немножко только ощутил, практически нормально. Сейчас у нас в Германии уже 3-я или 4-я волна, сейчас новый вид короны появляется. Путин разные забрасывает. И пока Газпром, ну, короче говоря, террорист действует террористическими методами. Пока они не доведут вот это дело до того, чтобы не сговорчивее стали тут на Западе, в том числе Германия, это самая важная страна для России. И отделить ее от дружбы, от влияния Америки и Соединенных Штатов, это задача первостепенной важности для террористов из Кремля. Враг уйгуров не такой коварный, как русские фашисты, поэтому они не обитают где-то в Батиля. Уйгуров люди ООН и других организаций. Уйгуры выступают в Конгрессе США, нам можно у них поучиться. Да, совершенно верно. Абсолютно с тобой согласен, Ибрагим Никархов. Дело в том, что мы тоже очень неплохо имели позиции и в Совете Европы, и в Сенате США. Были там десятки просто и сенаторов, и политиков, и других людей американских, и евреев в том числе, между прочим. Очень много евреев было вот в этом американском, как-то он назывался, комитет помощи чеченскому народу, что ли, как-то. Я сейчас могу ошибаться в названии. Которые мы профукали. Вот все люди, которые сейчас их не слышно, которые уже старые люди, они просто профукали это все. Я не знаю, чем они тут были заняты. Но теперь, например, мне абсолютно с нуля приходится начинать. Абсолютно. Я не вижу никакой помощи. Я просил помощи. Я говорил, дайте мне контакты с кем-нибудь, я буду с ними работать. Мне не дали никаких контактов. Меня ни с кем не знакомили, меня ни на кого не выводили. Никто ничем не занят. Сидят в Фейсбуке или там в Скайпе между собой поговорят, чай попьют, все там, освободим скоро. Да, освободите. Аслан, ты наше умное и грозное оружие. Да, Алла. Да, Алла. Аслан, твое мнение насчет Украины? Думаешь, Путин попробует напасть в этом году? В связи с тем, знаете, если они собираются совершить преступление, а против меня, например, как в частном случае я приведу, готовилось сейчас покушение, и оно, наверное, еще просто отложилось, была попытка совершить на меня нападение, ну, убить меня, грубо говоря, под видом несчастного случая. Наши друзья, Инна, Андрей Курочкины и вот все мои друзья, которые выступали на каналах, говорили везде, начали привлекать внимание к этому. И это чуть-чуть сбавило вот их, ну, они же могут отложить, да, им же не нужно такое пристальное внимание, и человека убивают. Вот то же самое сейчас сделали американцы по отношению к Украине. Я абсолютно убежден, что они готовятся и рано или поздно совершат. Да, не на всю Украину, на часть Украины. И вот сейчас то привлечение внимания, оно очень необходимо, чтобы чуть-чуть остудить пыл вот этих
вояк, вот этих мерзавцев, военных преступников. Очень это важно. Очень важно. И вот я думаю, пока это может быть отложено из-за того, что вот поднялось вот это все вот на такой уровень. Посмотрим. Так, ложь Путяры будет все многоэтажнее и заковыристее, поскольку этой словесной субстанцией надо будет покрывать все больше информационных площадей, но спасения уже не предвидится. Да, мула. Другой, и демократы, и коммунисты, и капиталисты подвержены использованию, но ничего не сравнится в этом вопросе с чувством верующих, тем более, если из него прет невежество. Ибраим, ты просто бьешь в точку. Так, друзья, сегодняшний мой стрим я бы хотел закончить видео уже вам уже давно известного канала Boston Dynamics, где выступает на одной стороне экрана Мик Джаггер из Rolling Stones и на другой стороне тот самый робот, который изобрели Boston Dynamics и который уже вообще очень сильно уже используется. Если мы хотим развиваться и не отставать от мира, нам нужно дружить с прогрессивным миром, с умным миром, с цивилизованным миром. И для того, чтобы мы не оказались далеко позади, мы должны идти вперед. И на этом свой стрим я заканчиваю. И приятного вам просмотра. Rolling Stones и Boston Dynamics. Всего самого хорошего. Все будет ичкери. Ассаламу алейкум. Всего самого хорошего. До свидания. Спокойной ночи. Так, я себя уберу, чтобы вы меня не видели. Всего хорошего, друзья. Приятного просмотра. Thank you.